Как правильно ставить будильник? Как известно, мы с вами спим циклами, и каждый цикл составляет примерно 1,5 часа. Это означает, что при срабатывании будильника цикл сна прерывается. Есть техника, которая гарантированно даст вам проснуться легко и без особых усилий. Ваша задача поставить всего 2 будильника. Первый – это то время, на которое вам нужно встать, например, на 8 утра. А второй ровно за 93 минуты до пробуждения. Мы берем с запасом 1,5 часа и 3 минуты на то, чтобы заснуть после первого будильника. Итого на 6 часов 27 минут. В итоге вы проснетесь легко и в хорошем настроении. Пробуйте и делитесь, как вам, в комментариях.